Огни ночного города. Ты своей улыбкой стреляешь прямо в сердце. Предлагаешь согреться, даешь свою кофту, но она ни к чему. Мы оба знаем, в чьих объятиях самое теплое место. Огни ночного города. Я включаю эту песню. Твоя улыбка, вишневый сидр, мы в тумане. Ты тянешь к себе, и я не могу отказаться. Всю жизнь путешествуя, поняла, что это и есть моя станция. Все тот же восторг от простой локации его объятий. Чердак в старом доме. Ты говоришь, тут холодно, а мне почему-то жарко. Рассказываешь что-то, а я не пойму ничего. Потому что где-то под ребрами ноет так сладко. И я похожа на ребенка, в руках которого сладкая вата, а рядом папа. Не страшно? Совсем. Пока не знаешь, что скоро расстрел. Пока не веришь в плохой конец и на тебе розовые очки без диоптрий. Пока не захочешь чего-то покрепче. Хочешь чего-то покрепче. И не спросишь у Гугла, где достать морфий. Пока ты та самая, а не одна из многих. Пока что не страшно. А дальше? Что дальше?